Чому українці взагалі так переживають? Я теж це помічаю. Мені здається, це така кардинальна різниця з іншою частиною Європи. За політику знають кожного прізвищем. Я по батькові, де був, де народився. Чому цього такого захоплення і такої залученості немає в іншій частині Європи, а в Україні є? Ну, потому что, еще раз, то есть, мне кажется, это моя исключительно моя точка зрения, мне кажется, это то, что у нас политика в целом является такой самой, наверное, яркой сферой нашей жизни, вот, то есть яркой с точки зрения шоу, вот, поскольку, поскольку это шоу с самого начала, то есть оно очень бледно, конечно, выглядит, если ты уезжаешь там километров 500, то есть как бы от нашей границы, то есть желательно куда-нибудь на запад. И, соответственно, оттуда смотришь на то, что у нас происходит. Вот. но когда возвращаешься назад, то есть находишься в этом постоянно, то есть то это тебя как-то погружает в себя, вовлекает в себя и так далее. Вот. И, соответственно, все остальные сферы нашей жизни, к сожалению, моему большому, то есть они не так умеют сами себя пиарить, да? У нас есть невероятный уровень культуры, вот, у нас есть театры, кинотеатры, кинематограф, выставки и так далее. То есть, как бы, но к сожалению, бизнес тот же, да, то есть, который молчит. Вот, в большей своей степени. Поэтому у нас вот все эти сферы, которые могли бы быть интересны обычным людям, то есть они, естественно, то есть они в меньшей степени проигрывают политикам. А политики для того, чтобы завоевать вот эту дешевую популярность среди, среди, среди народа, то есть как бы они, соответственно, очень ярко себя постоянно продают. Поэтому у нас фактически, то есть весь политический истеблишмент, так называемый наш, он очень близко и тесен к, к, к медийным таким медийности, такой звездности такой, да, то есть всегда присутствует некий такой флер, да, то есть мало увидишь политиков на Оскаре, очень мало, то есть когда идет красная дорожка и так далее, или любая другая какая-то громкая, громкое событие и так далее. А у нас, в общем-то, то есть это абсолютно нормально, то есть потому что у нас любой депутат, он одновременно при этом в первую очередь звезда, а потом он уже, соответственно, слуга народа, да, как говорят, или там... Менеджер, який тордов виконувати свої функції. Я так розумію, що наприклад, якщо казати про 19 січня, коли буде водохреща, переважна більшість політиків просто підуть купатися. Попри те, що вони цього не хочуть, бо там будуть камери. Там звичайно, я про що я кажу? Це це перформанс і от точно всі кандидати в президент, майже всі підуть купатися. Це означає, що от вони якраз хочуть бути ну на знову ж таки зірками. Совершенно правильно. Плюс к этому существуют еще социальные сети, которые дают им э, ту необходимую <coughs> медийность, и при этом они моментально получают обратную реакцию, и э, мы все оказываемся в каком-то таком очень странном состоянии, в котором фактически, то есть, э, мы, не, мы не те, кем мы себя, в общем-то, возомнили, то есть, как бы, или думаем, ну, я в первую очередь э, все-таки имею в виду не, не нас, то есть, как бы, обычных людей, а в первую очередь, то есть, имею в виду наших политических лидеров, то есть, как бы, потому что все политические рейтинги их в основном, то есть, э, они безусловно они должны быть как под перекрестным огнем да то есть потому что это такая профессия ты ну не, здесь ничего не возможно постоянно публично и будь крок, або совершенно твоей правильно. родины сразу будет совершенно в правильно, да но при этом при всем то есть наверное ну, можно сказать что не очень скромно ввести такой светский ярко выраженный светский образ жизни со стороны именно многих наших политиков которые Серые спокойно не чураются, то есть рассказывают, показывают, то есть как бы таким образом они завоевывают себе баллы, то есть как бы потом это конвертирует, соответственно, в какие-то свои там политические решения. І свої які-то платформи, і так далі. От цікаво, це ж намагання бути ближче до народу, до людей. Якщо ми бачимо кандидат в президенти, ну ще тоді він був народним депутатом, ну якось не дуже вдало співає караоке. Це мені здається, балів не додає. Той самий кандидат годує собачок, і всі відразу в соцмережах питають: а звідки там професійний фотограф взявся, коли просто людина зупинилася, побачила собачок, вирішила погодувати. А давайте згадаємо цю епопею, коли фотографувалися на за. правных станциях кандидаты в президенты скавые не буду те же, что до народу Потаня навичу и как цели люди Ну, мне все-таки кажется то, что вот эта эра так называемых золотозубых жлобов в политике, то есть она приходит к концу, и вот все эти такие сермяжные проявления вот вот близости с народом непонятно каким. То есть как бы это тоже, в общем-то уже в прошлом. Люди все равно умные, то есть как бы как с одной, так и с другой стороны. То есть и те же самые политики, будучи, в общем-то, в первую очередь, ощущая себя звездами, то есть как бы в определенной степени, они э, изобретают более интересные, более, э, скажем, такие интеллигентные способы э, самопиара. И еще раз повторю, здесь, безусловно, очень большим э, таким аспектом является Facebook, потому что он фактически сегодня, являясь такой огромной глобальной международной платформой, нивелирует э, все те э, казусы, которые... В общем-то, кажется дикими, наверное, там в другой стране, где Facebook не является политической платформой. У нас же это, в общем-то, по сути, еще один дополнительный очень мощный канал, но правда не для всех. То есть, как бы, а для очень маленькой части. Вот цикаво еще как раз Facebook для молоди, а молодь как раз за словами социологов на выборы и на дуже поспешает. Это да, я согласен с этим, потому что до сих пор не было правильного, наверное. То есть, как бы. Uh, правильного посыла, то есть как бы правильно. Вот слово таргетинг. Таргетинг, <laughs> да, совершенно правильно. Никто себя не позиционировал, наверное, то есть как бы вот, ну, наверное, следующий этап это Инстаграм. Политикам, наверное, нужно исследовать для молоди, а бы потрапить и самой для всю аудитории туда. Да, тряпает. фотографировать себя там. Вот не удивлюсь, если кто-нибудь из кандидатов сегодня президента сфотографируется с яйцом в руке. Это же модно сейчас, <laughs> да? То есть, как бы, <laughs> это... Найпопулярнейший пост в Инстаграме уже, кажут, майже 40 миллионов набрал. Ну вот, то есть, как бы, я думаю, что это главное, что интересует на сегодняшний день большинство наших политиков, к сожалению. Вот. И еще один очень важный аспект, не знаю, как это происходит, но я вижу по глубине тех постов, которые происходят у нас именно со стороны многих политиков. Умные люди пишут очень глубокие вещи и так далее. К сожалению, в большинстве случаев это просто теория. Для того, чтобы это все писать, нужно на это достаточно много времени. Uh, и сыпать постами в течение всего дня, то есть, как бы, и тогда задаешь вопрос, а что ты делаешь это все остальное время, то есть, вот в перерывах между этими своими проявлениями и так далее. То есть, а когда у тебя есть время для того, чтобы работать, uh, а не писать что-то в Фейсбуке. Просто я ну, со многими знаком, то есть, и не у всех, конечно, то есть, как бы, но наблюдаю это очень так, ну, действительно, то есть, такой addiction такой, то есть, просто uh, с этим Фейсбуком, то есть, как бы, люди просто помешаны на нем. И это в первую очередь, потому что, в общем-то, то есть возможность достаточно дешево если не бесплатно, завоевать популярность. А вот с боку, что боку приклад с Трампа, какие просто сыпали и в постійно. Твиттере, да. Ну, твіт це дуже коротка штука. Ми зараз говоримо про глибокі пости, які забирають час на, на тебе поміркувати, аби потім це все написати. Я хотіла дуже уточнити у нашого гостя, як оце оці всі процеси рекламування себе в різний спосіб в соцмережах і не тільки корелюються з поняттям професійного політика, тому що на заході мені здається теж існує і це нормальна частина оцього такої цілої команди, яка працює на піар. Ну, то не, не может быть популярной людина, которая только будет сидеть и в кабинетах, и, дай боже, где-то потрапить там под телекамеры в кулуарах Верховной Рады. Ну, мне кажется, что-то, что в этом смысле не, не нужно так как-то вот сравнивать Запад и, и в общем-то, и нашу реальность, потому что на Западе тоже огромное количество перекосов, и в политической жизни западной, то есть огромное количество пиарщиков, которые больше ничем другим не занимаются. Я видел колоссальное количество людей, которые не могли объяснить, то есть вот когда там несколько лет назад был Вашингтон, DC, не, мог, не могли объяснить, в общем-то, то есть как бы в чем суть их политической, то есть как бы их карьеры, то есть как бы зачем они там и так далее. То есть огромное количество, в общем-то, этот огромный государственный аппарат, но тем не менее, то есть это система, которая работает, в отличие от того, что происходит у нас. Поэтому так как у нас это все работает исключительно только какими-то вспышками, поэтому это и выглядит, с другой стороны, вот все эти попытки закрыть весь этот фон неким таким флером э, самопиара, все это в результате, то есть, выглядит достаточно, достаточно дешево. Ну, еще раз повторю, то есть, пока ты внутри, ты этого не ощущаешь, но стоит, допустим, прилететь через океан или уехать в какую-нибудь западную страну на несколько, на несколько там, на Дистанцию, неделю. Просто да, да, просто, да. Посмотреть на это все со стороны, то есть, как бы, и, в общем-то, все это достаточно смешно выглядит, к сожалению, то есть, Хатілося б, щоб все-таки вже підкріплялась та практика, хоча б найпростої мінімальні. От, до речі, хотів продовжити але верди питання Жені про професійність українських політиків. Я розумію, якщо ми кажемо, наприклад, про британський парламент, ну там взагалі аристократи, сери і все інше, і вони викликають звичайно повагу. Якщо казати там про американський сенат, це теж, звичайно, там люди інтелігенти, за спиною яких там у багатьох там війна у В'єтнамі, ну, тобто зараз можемо Партийная работа. багато партийна Пар партийна в Австримі, що партійна в Австрии, Міша, я з тобой не погодюсь, є молодий дуже політик, якого ми всі знаємо, який був міністром закордонних справ, Пам'ятаєш, що наймолодше, бо так. я зараз от тим я боюсь не згадаю. Ну, тобто... А от професійність в Україні, чим вона має підтверджена? Тобто, нібито має бути успішна історія у успішного політика. Я зараз не можу згадати, але якщо казати от про будь-якого політика, завжди винні попередники і е, та багато обіцянок, і багато невиконаних обіцянок. Врешті-решт, ну я спочатку отвечу на першу часть вашого випросу. Во-первых, з точки зору того, що відбувається сьогодні. с точки зрения глобального политического политической структуры, мне кажется, и не только мне, очень многим кажется то, что вот тот формат, в котором сегодня это все устроено, не только у нас, практически во всех странах мира, в том числе и в Британии с их потрясающим решением, которое называется Brexit. Brexit. Да, то есть фактически сегодня, то есть это все уже морально устарело на невероятное количество. Вы понимаете, политика это одна из немногочисленных сфер нашей жизни, которая не иновирует и не инновировала за последние несколько десятилетий вообще никак. Хотя все остальные сферы, они достаточно серьезно продвинулись вперед. И это происходит почему? То есть как бы потому что и мы видим все больше и больше гэп, дистанцию между тем, что в общем-то происходит в нашей обычной жизни и между тем, что происходит в среде политиков. Поэтому мне кажется, это то, что такие политики, как Трамп, это последний из магикан той старой системы, и американцы в следующий раз будут не выбирать другого президента, который будет более там, соответствовать там понятиям нравственности, честности, то есть как бы и так далее, и так далее, то есть ну по, по разным причинам, да, то есть а будет менять систему, то есть это вся система политическая, которая сегодня существует, несмотря на то, что она кажется незыблемой. Она морально устарела. Должны прийти технологии, я считаю, что мы их в политике не используются вообще абсолютно. И не только в момент выборов, но и в первую очередь в момент контроля работы того или иного политика. То есть, как бы, это должен делать не другой человек, который точно таким же образом может ошибаться или точно так же может заниматься коррупцией. А это должна делать технология. И уж тем более, это касается таких стран со слабой политической системой и с огромным уровнем коррупции, как Украина. К сожалению, то есть, как бы, мы первые, кто ощущаем вот эти вот первые такие э, э, сигналы о том, что политическую систему в целом нужно в корне менять, то есть приводить ее во что-то другое. Используя технологии, тем более, благо, все-таки Украина достаточно технологическая, я говорю сейчас не с точки зрения нашей обыденной жизни, а с точки зрения наличия умных людей, э, в первую очередь программистов, в первую очередь девелоперов, э, людей, которые занимаются IT-бизнесом, есть возможность это сделать. Почему мы этого не делаем, почему мы не Создаем некий такой квантовый скачок для того, чтобы поменять систему в целом, попробовать иначе, наложив ее на что-нибудь старое, вот вспомните про Запорожскую Сич. Вдруг нам подходит такой формат, только с учетом технологии, да, которая контролирует нас. Здесь на самом деле не мне судить, потому что я не профессиональный политик, и я не верю в то, что существует в мире действительно 100% профессиональной политики. Я считаю, что полит, профессия политик – это умирающая профессия, и ее в будущем нет. И на смену политикам, соответственно, <coughs> должны прийти технологии. Но опять-таки, то есть это мое личное мнение, например, мой очень близкий друг с этим не согласен, он считает то, что э, политикам э, нужно быть становиться, то есть как бы и тот же Рейган шел к президентству 25 лет, а не стал им в течение там, двух недель, потому что он сделал красивую пиар-компанию. Ілі сыграл, получил Оскар в какому-нибудь фільмі. Не можемо не згадати про феномен Зеленського, а, тому що ну ніхто не думав принаймні про те, що серіал є і він там грає чудового президента Голобородька. Але, врешті-решт, виявляється, людина хоче стати справжнім президентом. І от політологи кажуть: а, так чи інакше, його просто зараз асоціюють з президентом, нібито він сильний, там а, чесний, сучасний, іноді навіть агресивний, відвертий, і, мабуть, і таким президентом. Вин будет в жизни И вот вопрос чудесного он будет таким президентом чек что он будет uh, это сложный вопрос мне кажется то то что <клышь>, uh, нам нужно вообще быть немножко все-таки вот в этом смысле то есть как-то uh, ну относиться к этому немножко серьезнее в первую очередь uh, да я согласен с тезисом о том то что президента может быть любой uh, если работает вся система. Я сказал, Ленин кухарка может такие кровати державы. Это Коломойский говорил с Ленин недавно. <сум> да. Ну, то есть, да, наверное, кто, кто кого-то процитировал. Вот. Но здесь речь идет о тех системах, которые работают. То есть, если система работает, тогда, соответственно, то есть президентом может быть любой. Не забываем еще и о том, что мы все-таки парламентско-президентские у нас структура, а не наоборот мы не выбираем царя, да, то есть, хотя мы фактически, то, то что сейчас происходит, все эти предвыборные кампании, это некая, э, не это не выбор, да, то есть, э, по крайней мере, как я это вижу, то есть, э, это награждение Оскаром за пиар-кампании, то есть, как бы, вот, к сожалению, то есть, поэтому все выводы, которые делают о этом кандидате, о котором, в принципе, я мало что знаю, то есть, э, ну, наверное, то есть, он, как, то есть, как часть некой команды, то есть, как бы, он действительно может быть каким-то образом за него голосует куча народа, то есть как бы исходя из того, что мы видим, действительно может быть одним из там, достойных кандидатов. Я не знаю, то есть это ну, не, не, не мое дело, то есть не мое право. Но, но вот этот вспыхнувший рейтинг фактически, то есть в моем понимании, это не, это не столько там наивность или даже может быть тупость нашего народа, а мне кажется, что это деградация нашего политического истеблишмента вообще всего результата. Вот это и есть наш результат, потому что народ голосов... готов голосовать за Телезвезду, но только не за политическую элиту. И меня вот в контексте всего этого, то есть я, меня больше всего поражает складывающаяся вокруг Украинского института лидеров ситуация, в которой из года в год политику идут одни и те же люди, репутация которых фактически просто ну, подтверждается тем, что они многократно дискредитировали себя по всем позициям. И поэтому, когда э, я узнаю о новых, сейчас у нас это очень модно, каждый день э, мы узнаем о новых кандидатах. Журналисты, которые, журналисты активисты. Да. Вот, э, меня больше все равно поражает то, то, что вот эти люди, которые сейчас хотят стать, э, то есть попробовать себя э, э, в роли президента, они не удивляют меня. Таких было всегда очень много и так далее. Мы все-таки демократическое государство, и это прекрасно. Э, меня поражает то, то, что у нас рядом с этими людьми все равно... Стоят вот эти все профессиональные, Старшие браты и сестры. политики, да. И, в общем-то, то есть они смотрят, наверное, сейчас на это все сверху, как на некую детскую игру, то есть как бы, потому что они понимают, что кто-то из них все равно один победит. Поэтому мне кажется, что народ сегодня фактически с одной стороны, когда он показывает, проявляет таким образом, то что он не готов больше голосовать, ни в коем случае голосовать за вот этот старый, вот этот стиль жизни, вот, Здесь уже вообще не важно абсолютно за кого, кто, кто что скажет. То есть, как бы, потому что все слова сегодня, они, они равняются, равняются, условному нулю. Вот. То есть, поэтому я считаю, что эра профессиональных политиков, особенно у нас, так и не став профессиональной, то есть, как бы, она подходит к концу. Безусловно, мне не очень хочется, чтобы меня лечил не врач, а певец. То есть, как бы, но в случае с политиками и в случае с, с с тем, то, что политики у нас многократно себя дискредитировали, тем, то, что использовали, в общем-то, свою власть в качестве личного обогащения, я уже согласен на все. То есть, как бы, я считаю, это то, что нужно менять что-то кардинально, потому что хуже уже не, не, может быть. То есть, как бы, вот в этом смысле. Но, безусловно, то есть, это мое личное мнение, я не пытаюсь никого агитировать, я не пытаюсь никого склонить. Вот. То есть, я считаю, это то, что главным во всем этом и главный тезис, который я хотел бы сказать сегодня, это то, что это все-таки должен быть должны быть не выборы, это должен быть выбор каждого перед тем, как идти. Во-первых, нужно обязательно сходить, обязательно пойти, а во-вторых, нужно сделать выбор. А для того, чтобы сделать выбор, нужно очень внимательно изучить все, что на сегодняшний день предлагается. Вот все, что будет написано на этих всех боевых рисках, на пунктах выбора. То есть необходимо просто фактически заранее понимать и знать. То есть нужно наконец-то выбрать. Не потому, что тебя поторопили, или потому, что тебе красивую рекламу показали, или потому, что тебе заставили поверить во что-то. А сделать это, в первую очередь, через холодный рассудок, не через душу. Хватит, мы уже выбирались этого всего. А сделать это действительно, попытаться сделать профессионально, быть профессиональнее, чем те политики, которых мы выбираем. Какой бы политик мог захватить вас? Кому бы вы поверили? Давайте без прозвищ, но вы можете описать, что бы вы або прочитать в этой программе? або я не знаю, как бы это мало быть э, сфера его деятельности, если мы говорим, что нам треба хтось, возможно, поза політикою, не политик нам треба, да, для президентской посады. Безус. я считаю то, что все-таки э, э, политики как инструмент, вот как профессия, то есть как бы э, в вот эта эра она подходит к концу. Я считаю то, что э, политикой должны заниматься визионеры в первую очередь. Э, политики должны заниматься люди, которые создали огромные компании не используя административный ресурс не с каким-то олигархом за, за спиной. это должны быть значимые люди у которых действительно уже нет потребности в том чтобы конвертировать свою власть в финансовый ресурс и у них есть амбиция сделать что-то для большой части людей то есть для для народа то то что мы фактически то есть мы называем народом, Поэтому выбирать нужно не среди политиков, то есть наш вот, обман заключается в том, что мы выбираем среди тех, кто есть рядом с нами. Почему нам не мыслить шире, почему нам обязательно нужен кто-то, кто сегодня крикнул громко, громче, громче всех. Нам нужно выбрать белую ворону. Нам може вибрати человека, який совершенно не соотноситься з тим, чому ми звикли, тому що хуже уже не буде. То есть в этом заключається тесь мою моє понімання. А от до речі, якщо знову таки згадувати феномен Зеленського, от дивіться, у нас будуть ці вибори, які прогнозують величезну кількість кандидатів. І нібито ми всі розуміємо, що ці кандидати кажуть про те, що вони готові на себе а президентство. Це ж величезна відповідальність. А з іншого боку, Зеленський каже, всім українцям звертається і каже, давайте напишемо програму разом. І от мені особисто, я ж як громадянин України, теж маю реагувати на це. Я розумію, що е, це такий з одного боку український патерналізм. Я перекладаю відповідальність на людину, яку я обираю президентом. А з іншого, кандидат в президенти каже, може, напишемо, напишемо все це разом. Тобі це подобається. Мені це не подобається. Я Дай... хочу, щоб чітко людина знала, що робити. Знаете, я думаю, это то, что я до, до последнего думал о том, что это реклама третьего сезона. Честно, я не, я, я не думал о том, что это превыборная кампания. То есть это креативная очень крутая реклама третьего сезона, и я честно скажу, буду очень рад, если в итоге, то есть и э, э, скажет, да, это была крутая рекламная кампания. Пожалуйста, вот завтра третий сезон, вы все в кинотеатры. Это будет, наверное, политический Оскар, и не только политический, эмоциональный. Вот, то есть, потому что, но в реальности что происходит? Мне кажется, что то, что он, э, он очень креативный парень, очень, и он просто сам не ожидал то -то, что все сложится подобным образом. Он просто подхватил волну, поэтому он не был готов к тому, чтобы э, сейчас выплевывать какую-нибудь какую, какую программу, то есть, как бы рассказывать о чем-то и так далее, потому что он просто, наверное, то есть, как бы решил то, то, что это шанс, не шанс для него лично, а шанс там, может быть, для его команды, да, то есть, э, и в результате, естественно, что он не был готов. Но все это слова, потому что в, в, в конечном счете ничего из того, что звучало или было написано в превыборных э, программах всех наших, э, без исключения, всех наших президентов, не было выполнено. И здесь речь может быть, там, я не знаю, о 10-20%. Поэтому сейчас абсолютно неважно вообще то, что кто обещает и так далее. Мне кажется, что сейчас нужно все-таки каким-то образом, э, ну, наверное, выбирать немножко по, по другим принципам. То есть смотреть на то, как сегодня это принято делать в мире. Які на сьогоднішній день є трансформації в світі, куди двіжиться мір, куди государство, а не слушать то, що в даний момент тебе щось то конкретний чоловік. Якщо говорити про те, чи може людина, яка просто хоче та от потрапити в політику, залишитися сама по собі. Ми зараз з вами говоримо про кошти, про те, що хтось із старого політичного істеблішменту захоче собі цю людину. Взяти під опіку. Можна залишитися самому по собі, у цьому одному воїну в полі. Чи все таки, коли ти потрапляєш уже в цей процес, ти обов'язково або тобі забаракне коштів, або я не знаю, або ти просто ну, не зможеш. Ну не знаю, знайдуть щось в твоїй біографії і тебе, тебе будуть шантажувати. Тобто лишитися у цьому такому неофіту можна? Це дуже тяжело зробити, практично невозможно. Ну, безусловно, у нас существует достаточное количество, недостаточно, а есть небольшое количество нетоксичных бизнесменов, которые действительно находятся на Олимпии, которые могли бы такую, допустим, программу профинансировать. И допустим, что они могли бы профинансировать это, руководствуясь исключительно какими-то такими чисто любимыми целями. То есть не сделать себе хорошо, а сделать хорошо для всех. Uh, то есть, как бы, ну, таких очень мало, поэтому, uh, наверное, их гораздо меньше даже, чем то количество претендентов, которые сейчас uh, повыскакивали, вот, поэтому, безусловно, то есть, uh, ну, так или иначе, то есть, рано или поздно uh, uh, за что-то надо, за все надо расплачиваться, вот, то есть, uh, особенно там, где есть деньги, вот, uh, это, к сожалению, реалии нашей жизни. А от про молодих політиків, ми бачимо, що там ну, останні 4-5 років а, в парламенті з'явилися і журналісти, і волонтери, і ветерани АТО. І це з одного боку прекрасно, але з іншого боку, своїх рухів вони і не створили. Вони просто приєдналися до тих політичних партій, які було. Давайте згадаємо Мустафу Наєма або там Сергія Лещенка, які в вре... нібито зараз в фракції БПП. А тому, що і своїх політичних партій а, створювати, ну це надто дорого з іншого боку. А, вони все одно там, як ви казали, вже білі ворони, тому що от є така політична еліта, як це не дивно звучить? Біла кістка, які вже знають, як що лобіювати, кого підкупити в парламенті, кого ні? А вони, нібито в системі, а нібито і поза систему, і критикують цю систему. І знову ж таки, будь-яка нова людина, яка з'являється, там політи політичний лідер, громадський діяч, вона все одно потрапляє в цю систему і починає працювати за правилами цієї системи. От як це зламати? извне невозможно да. это сломать изнутри я с глубоким уважением отношусь и к Лещенко, и к Наему я считаю действительно их белыми воронами но мне кажется это то что все таки для того чтобы действительно сделать такой вот очень серьезный такой ну то есть квантовый скачок с точки зрения изменений то эту систему невозможно изменить изнутри потому что это она всегда будет сильнее чем чем вы если вы в нее попадете то есть она вас может выдавить, как она выдавила несколько достаточно светлых и людей, которые к нам, ну, то есть которые были за последние несколько, там, за последние пять лет. То есть, как бы, ну, это означает о том, что у них просто ну, не хватило сил, хотя у них было достаточно харизмы. Поэтому, мне кажется, для того, чтобы действительно добиться каких-то вот конкретных результатов, необходимо все-таки. Но ну, представьте себе человек, который. Вот, у которого всегда есть выбор. Да? То есть вот он должен поступить, посадить там трех своих близких друзей, или же, соответственно, то есть, простить их, да, то есть, как бы закрыть на это глаза, но там, соответственно, обещает себе, что в следующий раз он поступит иначе и так далее. И с таким выбором сталкивается на протяжении трех-четырех лет, сталкивается ежедневно. И это в результате делает, превращает человека в коррупционера. Он не хотел им стать. То есть он фактически то есть, пришел в политику для того, чтобы что-то изменить. Это система, которая изначально порочна. Поэтому я считаю, что ее менять изнутри совершенно бессмысленно. То есть это нужно делать. То есть это как раз те, чистка тех агиевых конюшен. Но, к сожалению, то есть как бы в одиночку им не справиться. Это необходимо делать извне. Подключая технологии, подключая все-таки, как ни крути, опытных, простите за каламбур, профессиональных политиков. Вот. Но тем не менее, то есть, мне кажется, что у нас достаточное количество друзей в мире, которые могли бы фактически то есть, нам помочь сделать первые шаги, которые самые болезненные. Если мы это будем пытаться делать дальше, мы будем просто терять время. В первую очередь отнимать время и деньги у тех, кто, кому это дорого, то есть нас с вами. Мені ще хочеться коротко запитати про кризу довіри, яка точно є, але чи ми в цій такій криві, ми вже є в нижній точці і далі тільки вгору, чи саме через те, що ми будемо ще довго не довіряти, і тим, хто захоче піти щось змінити новим обличчям, і я не знаю, там і тим, хто захоче стати цим новим обличчям, що просто люди ще не будуть вірити. От чи немає у вас відчуття, що ми не пройшли, знаєте, таке, от це до цієї кінцевої точки цієї недовіри? Знаете, мне кажется, это все познается в сравнении. В мире колоссальное количество простите за слово мракобесов, которые живут в других странах и которые создают вокруг себя тот самый токсичный фон. И фактически, то есть мы в сравнении с ними просто младенцы. Но ну, имеется в виду наши, да, то есть вот. Поэтому кризис доверия, безусловно, он у нас есть и очень сильный, но мы не достигли не достигли дна. Это не означает, что мы должны обязательно стремиться его достичь. В надежде на то, что мы от него оттолкнемся и полетим наверх. Можно просто закопаться и там и остаться. Поэтому мне кажется, что нужно просто разворачиваться, безусловно. Но мы далеко не та а, страна, в которой а, а, люди показательно не доверяют друг другу и от этого все страдают. То есть а, есть примеры гораздо хуже в, в, в наземном шаре. Слава Богу, то есть, как бы мы не, не, не на последнем месте. Радио МВ.